заправка, класс! Что такое? Паша, иди. Давай, буль-буль-буль, карасики. О, рыбка поплыла. Рыбку, блядь, иди давай. Не, ну Куда? пиво без рыбки это деньги на весь. Да хули ты не купил рыбки? Я хуля? Да. Не, хули он. Хули я. Я хули Паша. он? А хули ты не купил рыбку? А хуля? Хули я, блядь, я не А понимаю. какого хулиан ты имеешь в виду? Ну-ка с этого места поподробнее. Кого? Что? Нет, ты сказала, а хулиан не купил рыбки. Но... А хулиан не купил рыбки, говорит. Так, ну, ты за снимаешь. Это надо запомнить. Еще телефончик, да, я посмотрю. А, таксисты не купят. Он старый и вообще бесполезный аппарат. Сука, и он выключил поход. А нет. Да пошли в жопу, ну пошли в жопу. Они меня съебали. Ты прикинь, блядь, А хули, 40 минут. а хули, блядь, Заебаться. Пиздец просто. а хули ты рыбки не купил? Я хули не купил рыбку? Или он хули не купил рыбки? А хулиан тут при чем? Сука, дебил, ты на видео это все? Скажи. Я до сих пор снимаю.